есть. Значит, да, смотрите, что такое ТОС? Вот все говорят, что там деньги там разворовывают или что-то, ничего подобного. Значит, ТОС наличных денег не имеет, сразу говорю. Председатель не получает зарплату, члены ТОСа зарплату не получают, наличных денег общественных не имеют. Это сразу первое. Какой интерес тогда заниматься? А вот поэтому и говорят, что такое ТОС. На общественных началах все. Значит, председателя, вот кто, если есть человек, действительно желающий стать председателем, он должен не назначаться, а выбираться, чтобы он сам. Члены ТОСа то же самое, по улицам. От улицы, например, выбирается член ТОСа, член совета ТОСа. Он чисто на общественных, то есть он, ему люди доверяют, но чтобы сам хотел работать. Тогда работа ТОСа будет. В противном случае, собирается там 5-10 человек, да, через несколько, там, месяц, 2, 3, полгода начинается раздрай. Кому-то не нравится, кому-то... Нет, это не альтернатива. Нет, это называется, значит, общественное самоуправление. Значит, дальше, плюсы. Вот сейчас вот вы собрались, как бы, вижу, что такие неравнодушные люди, да, собрались, но всей вот этой, извините, толпой вы не можете пойти ни в администрацию, никуда, потому что вас так слушать не будут. И разговора не получается никогда. Потому что один говорит одно, другое, и в итоге даже тот же Шапша, никто не поймет, о чем вы хотите, что вы хотите, как. Вот для этого избирается ТОС. Вот когда ТОС у вас будет, тогда вы все это председателю доверяете, председатель и там зам его или с членом совета ТОСа 2-3 человека, вот они тогда уже идут, и все ваши мысли и чаяние, то, что вы хотите донести, уже доносят до определенного круга лиц. И они обязаны прислушаться, поскольку это юридическая, закрепленная в законе форма. Да. Единственная, которая возможна. Значит, у вас есть это ТОС не просто так, что у вас будет свой устав. В уставе все прописано, что это, там деньги, которые выделяют. Но про деньги вам здесь есть представители администрации, могут вам рассказывать больше. Ну просто так уже. Деньги выделяются, они выделяются на ТОС. Значит, порядка там сколько там сейчас? 25 миллионов, да, выделили? Вот в этом году на все ТОСы города выделили 25 миллионов. Распределяются это деньги по числу проживающих в данном ТОСе. Если, например, поселок Обнинское, я вот, который был в свое время председателем, там живет вот 1200 человек. Вот порядка в этом году выделили, выделяют 300-400 тысяч. Прилично. Где-то да. Это на год. Значит, эти деньги вживую, в руках, никто не видит. И все идет потом через МПКХ, вот у нас через МПКХ или там. То есть никто их украсть не может из жителей микрорайона. Так что здесь никакого воровства, ничего не будет. Я знаю, что у людей, у многих возникают такие вопросы, что ты председатель, ты там что-то. Все это. А как они расходуются? Они расходуются, опять же, вот ТОС собирается правление или собирается, значит, решается вопрос, какие первоначальные вам нужно проблемы решить. Где-то там, например, вот опять же детскую площадку, да, подновить там детскую площадку или что-то там. Да, где-то построить, где-то что-то. Подождите, ситуация немножко другая. Но там 600 платят управляющая компания, которая должна этим заниматься. Нет. Управляющая компания, это другая статья. Нет, вы ничего не платите. Это нам еще управляющая компания это совсем другое дело. Вот опять же с управляющей компанией. Вот вы когда будет у вас, если ТОС, все, да, вы все сделаете, вот тогда представители ТОСа уже могут разговаривать с управляющей компанией на равных. Уже все проверить, запросить, все это уже не то, что сейчас любой из вас придет, они вас... Они всегда говорят очень просто. Вы говорите, вот у меня фонарь не горит. Они говорят, вот рядом с вами живет человек, он попросил выключить. Анонимный мы сказать не можем. Сплошь и рядом. Собак тоже анонимный человек сюда привозит и выпускает. Какой-то человек попросил торговый центр построить. Ну да, он есть.
они его не имеют права разглашать. Да? Вот, Запросто, что такое есть. Другое дело, ТОС говорит, что вот мнение ТОС это мнение в общем жителей. Ну хорошо, давайте изберем этот ТОС. Есть как бы желающие. А с ТОСом уже когда? С ТОСом уже у вас вот будет ТОС, это, да? Все проблемы у вас поначалу жителей будут идти. Но здесь тоже есть такая иерархия. Значит, улица, вот есть представитель совета ТОСа на улице человек. Вот с улицы люди идут сначала к нему. Говорят, тут надо кто-то там помочь или сделать, да. Он уже тогда собирается, вот, у нас раз в месяц собирается совет ТОСа. И на этом совете ТОСа решают проблемы. У нас еще свои проблемы, тут свои, то есть решают приоритеты. Что нужно? Пишут письма в администрацию, там, куда угодно, прокуратуру, но это уже какие вопросы назрели. Если администрация не может чем-то, вернее, не может, не то, что не может, а если не хочет она чем-то помочь, то тогда уже выше. А так вот с администрацией, опять же, ТОС должен работать. Подскажите, пожалуйста, а в ТОСе должны быть все жители или только какая-то часть определенная минимальная должна быть? Нет, опять же, смотрите, ТОС, как выбирается ТОС? Вообще собирается конференция. Вот собирается конференция, это как 2/3 там жителей всего поселка. И там на это, значит, на конференции решается, кто. Но можно сделать проще. Вот по улицам. Улица есть у вас, например, да, вы решаете, что с улицы будет один представитель совета ТОС. Для этого жители улицы собираются и избирает человека, одного или двух, там сколько вы решите, одного или два человека. Но все это делается под протокол, сразу говорю. То есть прямо на месте здесь же пишется от руки протокол, что такие-то такие, собрались там 30 человек, проголосовали за такого-то, ну, проживает там 50 человек, собралось 30 человек, выбрали такого-то, все это, чтобы было документально. Тогда это все нормально проходит. Можно еще вопрос? Давайте. Можно вопрос? Конечно. Да, пожалуйста. Вот, например, ну, существует какая-то проблема, да, если вот этот представитель ТОСа, как вообще происходит? То есть вот у меня возникла какая-то проблема, например, личного характера, там, не знаю, с моим участком что-то не так, управляющий не реагирует, мне нужна там помощь администрации. То есть я иду к этому председателю и что говорю, у меня проблема, помогите или что? Да. Ну, в принципе, да. Помогите председателя, ну, знаете, в ТОСе... Ну, это личная проблема, но если какая-то ситуация, вот, как со спортплощадкой, то, например, у нас тут, скажем так, да, разделились если мнения, то как в этой ситуации поступают? Какое-то голосование происходит? Или как-то мнение вот этих вот всей улицы учитывается вообще? То есть вот кто-то сказал, что он там, да, хочет, кто-то сказал, Мнение не большинства хочет. будет, да, или как? Ну, то есть голосовать как-то будет, да, или как? Вот, Да, то есть мнение будут приниматься решения. То есть, у нас улица Хвой, например, она очень длинная. Я не знаю, сколько там живет человек, наверное, 1000, мне кажется. Она самая длинная. Ну, можно То есть стать как там представителем будет? от 3 домов, не обязательно от всей. Нет, да, я же вам говорю, от улицы Разбить можно на избрать участки. одного, можно вот взять, например, 10 домов. Мы Вот надеемся, один Мария, что вы представитель. станете представителем. Да, еще 10 домов, другой представитель. Я просто Просто у нас уже представители есть, если Нет, по поводу личного, как вы говорите, да? Значит, опять же, в ТОСе может быть создана административная комиссия своя, ТОСовская. Несколько человек, 2-3 человека, ну 3 человека, например, да? И когда кто-то жалуется на соседа там, да, просто вот эта комиссия идет и для начала пытается урегулировать этот конфликт. Вы знаете, не всегда надо сразу полицейских там или что-то. В принципе, прийти с человеком поговорить спокойно, не это, и конфликты решаются. Много таких конфликтов решается. Я говорю, я по своему опыту знаю, нормально можно. Ну, тот же музыку потише попросить сделать, если вы так зайдете, вас, скорее всего, пошлют. Да, а Если придут зайдет человек, представители- которого они знают, что это от нашей улицы, скорее всего, ну чуть-чуть, но сделают. Это вот, Не, ну с одной это стороны, мелочь, понимаете, а вот вот у меня куча знакомых, да, в Кайдоле живут, и вот там одна мамочка мне рассказывает, что она там укладывает на своем участке, да, там спать ребенка в коляску, да, и соседи зачем-то включают музыку. Она идет, как бы стучит, им это все говорит. Вот, Ну они что, в этой посылают. ситуации ей идти за председателем Нет, и не говорить, обязательно. иди Нет, скажи сами решайте. ему, чтобы Вы она не обязаны. музыку. Нет, а есть же закон, конечно. который существует. Если тишине, поэтому есть же. Нет, ну это же днем, не Давайте мой как бы сон. ТОС это не такое, наверное, не все вопросы. не укладывать детей и решать проблемы, а все-таки вот сейчас есть агрессия застройщика, который намеревается забрать землю социального назначения, и ТОС бы сработал в данном случае, и к нему его бы выслушали и прислушались.
То есть предлагаете до 30-го создать Мы топ? не успеем физически. Мне кажется, мы не успеем. Надо где-то регистрировать. Я предлагаю... Значит, ТОС очень много, кстати, вот поселок Обнинское, да? Мы, если, ну кто знает, на поселке Обнинское там последние 20 лет ничего не делалось. Вообще ничего не делалось. Он был заброшен. Потом мы, значит, когда ТОС стал работать, потихоньку и наладили очень много. А в каком году он там начал работать? Ну, ТОС, вы знаете, вот действительно, что начал работать ТОС, да, это, наверное, лет 5 назад. А у вас уже имеется опыт? Председатель. А вы не хотите здесь быть? Не, Здесь будет. я ушел. Мы своего найдем. Ушел. Интересно. Председатель. Но хотя это, вы знаете, нормально решается все. У нас и дороги начали более-менее асфальтировать, детские площадки построили, и уборка мусора, и все это нормально. Сейчас вот поселок, ну, вы знаете, мы нормально. Это взаимодействие с У нас Боровским есть районом было, в да? гостях Нет, представители мы администрации с городом. города, отвечающие за...